Мне за счастья много не надо Чтобы жена была всегда рядом Чтобы дети все дружно жили Чтобы мы друг друга любили Я хочу себе дачу в моря Где вечером солнце закат Тучи развеют тревоги Лодку возьму на прокат Не нужна мне дворцовая дача и прислуга совсем не нужна Мирная жизнь и без плача на берегу у моря нужна Я хочу иметь дачу у моря, где шум волн слышно с утра Я хочу видеть закаты солнца, это моя Если вы не знаете, куда деть наличные деньги, спросите об этом искусственный интеллект а мы ждем вас в Албании. 40 метров квадратных в Албании вважается возможным да, вот для, да, для двух достаточно. людей. Достаточно для того, чтобы оформить ВНЖ. Самая лучшая цена сегодня. Самая дешевая была вчера. Завтра будет только дороже. Есть парковочка для машин. Она тенистая. Рассчитывал на то, чтобы купить квартиру с видом на море. Потому что это просто... Как говорил мой отец, мы не настолько богатые люди, чтобы покупать дешевые вещи. Я оставил немножко места для фантазии будущих хозяев. Доброго вечера, Михайло. Привет, Сергей. Да, О, мы ждал. сегодня в вашей квартире. Вот, Витаю вас. Привет. Вот, я так чушь. Ця квартира, которую вы с властными руками сделали, по сути, украинскими нашими руками. Да. Что можете рассказать? <свят> мой первый проект в Албании, который я сделал под продажу, то есть до этого я покупал квартиры чисто только для себя, в которых я жил и продавал, потому что они мне были не нужны. А это я купил абсолютно новую квартиру, где никто не жил, сделал полностью сам ремонт, но ну, мне чуть-чуть помогал мой друг. Завез сюда мебель, технику, полностью сам разрабатывал дизайн. Ну вот, посмотрите, как вам нравится, нет? Дочка вечерять подает меня постоянно все спрашивают, почему у тебя два мягких стула, а два пластиковых. Объясняю, мягкие стулья, когда холодно, с утра встаете из-под одеяла, присесть с комфортиком в тепло а второй вариант когда вы с пляжа приходите когда жарко и не хотите снимать мокрые плавки падаете на этот стул квартира в принципе как бы задумана для двоих но вполне может разместить четырех человек, поэтому есть четыре стула, четыре спальных места, большой холодильник, полноценная плита, духовка, вытяжка. Ну, в принципе, все для комфортного проживания четверых на берегу моря. Но я думаю, что стульцы можно докупить, да, Михаил, это не проблема в Албании. Да, конечно, можно все это докупить, но как бы дизайн был разработан мной, я художник, я так вижу. И тут, в принципе, мешок подобается, Можно попоисты, да, вот. И плюс, что детки есть маленькие, вы дистанционно научаетесь, можно размещать для окна а детей и они будут тут учиться, малювать и все инше. Да, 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 это уже да, я... так вот удобно. Да, я добавил, во-первых, много света сделал, чтобы квартира была светлая. А, Во-вторых, я добавил много розеток, если вы видите. Да, это супер. Да, да возле, возле много кровати много розеток, то есть зарядить телефончик, поставить светильник. Бачу навіть годинник, ось сюди повісили, так? Да? Так. Да. Ну, так, щоб не опоздати на самоліт. Я бачу ще одну перевагу, вона знаходиться у вікні. Захід сонця в Албанії проходить над морем. І в дурисі він, виходить, йде літом за гору, а в зимовий період весняний йде да. над да, морем. Да, да, да. І цікаво, то, що на якому поверсі? На 7 етаж із восьми. А то есть это не под крышей, поэтому летом не жарко. Но даже если будет жарко, есть кондиционер новенький. А, значит, и седьмой этаж, да, это высоко, и уже никакие дома там, ни гостиницы не перекрывают этот вид. Да, постійно буде видно море. І це дуже велика перевага, і ще ввечора, принципі, спостерігати захід сонця, респект, супер мені подобається. Классно в этой квартире это видно море из окна и с балкона, на котором вы можете утром пить кофе, а вечером с любимой половинкой шампанское. Да, тут в принципе классно. Есть и стульчик, и вот стена. И... Ну, можно просто картину даже еще прикрутить сюда, да? Можно. Да, и на самом вот деле. Здесь... Я оставил немножко места для фантазии будущих хозяев. Поэтому да. я не нагружал а, квартиру каким-либо декором. А тут я ще бачу рослина, така квіточка. Да? Як вона називається? Бачу. вот цього вот я точно не знаю. В общем, вона росте, так розумію, ціле літо. І як бачите, такі от шикарні пейзажі. Відкриваються прямо з балкончику. І це прекрасно. Квартира знаходиться в дуресі. Центральна часть району пляж. квадратура 45 квадратных метров в сертификате. До речи, 40 метров квадратных в Албании уважается возможным да, вот, для, для да, двух достаточно. людей. Достаточно для того, чтобы оформить ВНЖ. Так, что у нас здесь есть в наборе с квартиры? Это двухспальная кровать с жестким ортопедическим матрасом. Раз проверю. А, да, хороший, жесткий. Короче, Хорошо, підет для людей, у яких проблеми навіть зі спиною. Так, да, а ще изюминка цієї квартири це повноцінна ванна. Ванна і душ, дійсно це велика рідкість в принципі, в Албанії. Тому вам респект за це. Так, агнор. А, да, і окно, ну, як... окно, а окно, це що 6... за картинка така у вас? Это полотенцесушитель или инфракрасный обогреватель, то есть это зимой необходимая вещь включить для того, чтобы принять душик в тебле, в комфорте, а может быть даже и ванну. Супер, супер. Так как вы живете возле моря, у вас повышенная влажность всегда в квартире, поэтому здесь мы поставили дополнительную вытяжку в спальне. Так, да, це супер. Це дуже велика перевага, тому що можуть бути проблеми з плесенью. Да, Включається, вона кальто... вот так. Вот. Да. Супер. Тому я думаю, що тут вологості не буде і плесені відповідно. Да, а квартира знаходиться прямо над кленом. Да, да? Да, і кланом. тут я так бачу, що такий да? не так жарко. Да, здесь да, і під'їзд заходить там прямо, Да, да? під'їзд чистий, є адміністратор, тобто все вбирають. Выходите на центральную улицу. на направо... Прямо туда, да? Да, сразу два супермаркета Big Market Spar. А если перейти через дорогу, там есть классный фастфуд с курицей гриль и рыбница, где сразу могут приготовить вам рыбу, креветки, кальмары. Сейчас мы пройдем вот и улочку я покажу. Вот. Так, да. Ну, стройка идет, тут Албания будуется. Ну, а чем выручили? классно, да, что она тут и да, прям выход на улицу. И это удобно. Да, и улица Албании. Направо пойдешь в супермаркет, попадешь, налево пойдешь на автобус, попадешь. Там сразу две остановки друг напротив друга в две стороны. Здесь вот курица гриль. Рыбка, гриль, овощной мини-маркет, ну и в принципе здесь пару э, кафешек, пекарня, э, значит э, все для дома, а, а там все для ремонта. То есть и сантехника есть тут за углом, аптека сразу же э, парикмахерская. Шикарный выйдет. захит солнце, прям на море и еще дня вот такие вот просто шикарные пейзажи. Давайте разберем вот такую э, истину финансовую. Самая лучшая цена сегодня, самая дешевая была вчера. Завтра будет только дороже. Почему так происходит? Да потому что любая валюта, тот же самый-самый стабильный евро или доллар, он все равно инфлирует. Если в прошлом году вы могли купить помидоры за 30 центов, то в этом году они уже стоят 40 центов. Да почему так стоит? Потому что инфляция любой валюты. Куда вложиться? Ну, естественно, в недвижимость. Что растет? Растет недвижимость, золото, э, я не знаю. Сребло наверное, и платина растет. А, ну да, срибла платина, может быть и растет. Но что самое доступное которая как бы не только растет, но еще и приносит доход и может еще приносить удовольствие, если вы будете там жить. Конечно, недвижимость. А самая лучшая недвижимость – это недвижимость у моря. А самая дешевая недвижимость у моря – это в Албании. Думают люди, что дешево за 40-20 тысяч, мне даже навек, люди пытаются, звонят. Вот. Вам были такие звонки? За... Да, были звонки, но самое интересное, что, понимаете, иногда действительно бывают такие варианты, за 15 тысяч где-то можно купить домик там в горах, разваленный домик, который полностью под реставрацию, но и с маленьким участком земли и небольшой в принципе домик, но э, его документов, например, достаточно для получения ВНЖ. Но вы не думаете, что это бывает крайне часто. Нет, это гораздо э, очень редкая такая штука, потому что не во всех селах, тем более где-то в горах, есть документы и сертификаты, которые дают право на получение ВНЖ. Давайте разберем дальше. 20 тысяч, 30 тысяч. Да, были такие цены, но 5 лет назад, до того, как началась война в Украине и до того, как сюда хлынул поток мигрантов. Именно мигранты, естественно, своим спросом подняли стоимость предложения. Ну, а чему удивляться? И эта цена растет здесь каждый год. Давайте так. В прошлом году студию еще можно было купить без ремонта за 45 тысяч. На данный момент без ремонта 55 это минимальная цена, которую можно приобрести студию без ремонта в Дуресе. Есть варианты за 55 тысяч, там какие-то 1 плюс 1, но это не будет уже Дурес, это будет пригород Дуреса. И даже, скорее всего, это будет не первая линия, а вторая линия. На То есть первой... море там вы не побачите. Нет, горы. море вы увидите, но через трассу. Да, а трасса вы знаете, что там шумно, пыльно и потребно переходить ее. Ну переходить там, это не такая большая проблема, конечно шум. Но этот вопрос тоже решается, вот например, здесь же у меня смотрите, я не только из-за того, что как бы старые были окна поменял, но я же еще поменял их не на алюминиевые, а на металлопластиковые, потому что рядом проходит дорога, рядом есть рынок. Ну я открываю, слышите да, что происходит? Тихонько. Да. Супер. Ничего не шумит, не кричит. Не, ну там шумит, чуть-чуть кричит, люди все равно, машины ездят. А вот когда закрываешь, как в аквариуме. Здесь этот центр пляжа в Дурасе, с видом на море 50 метров от моря, стоит 1700 евро за квадратный метр. Вы можете приобрести за трассой, в более-менее новом доме, по 1000 евро квадратный метр, но туда нужно будет еще вложиться. Например, для того, чтобы изолироваться от шума, поставить металлопластиковые окна, это, я думаю, вам где-то обойдется полторы до двух с половиной тысяч евро. Ну, то есть это же каждый э, доллар падает на квадратный метр. Ну, плюс по-любому э, у вас же будут какие-то неудобства по поводу того, что там э, дальше море, надо через мостик, а, дальше магазин и тому подобное. Здесь ты вышел, налево ты на, налево пойдешь, на море попадешь, направо пойдешь, в супермаркет попадешь. Да, супер. А скажите, Михаил, сколько вклалось вот полностью в ремонт, мебели все? То есть мебель, я бачу, у вас якость стоит. Я выказал из Украины какую-то а, Частично, да, гарнитур прихожей – это Украина, под телевизор – это Украина, а, диван, кухня – Румыния, а, техника – Турция, Германия. из, із, із Албанії. Диван, стулі Албанські, окна німецькі. Общая стоимость ремонту приблизительно обошлась 13 тисяч євро. Нормально. І диванчик розкладний, так. Да? Двохспальний. Да, да. диван розкладає двохспальний. Супер. От, ну, Михайло, ця проблема, яка, наприклад, да, от того, що люди, наприклад, приїжджають сюди, так. Да? Вот, потом девлятся на руку то есть они тратят какие-то кошты свои за какие- там да вот пока живут тут и У большинства, да, смотрите, у большинства людей есть какие-то такие вот стереотипы о том, что э, я найду где-то себе квартиру за 45 тысяч евро. Послушайте, может быть вы найдете, но где-то во-первых в албанских районах далеко от моря, где вообще будет некомфортно жить. Ну, типа типа Ну, хрущевках, типа, ну, шовках, типах, не... да, Хрущевки, Ханжовки, баб, бабушатники так называемые. Ну, то есть там э, не будет ни балкона, там будет э, открытый лестничный пролет, ну, естественно, не будет лифта и тому подобное. И, ну, это... Тут лифтец, да? Да, пихали? тут есть лифт хороший. Да. Ну понятно, и потом люди приехала, поехала до дома, например. В Ножо тратила там 700-1000 евро. Да, и люди приезжают и... сюда на две недели. Вот смотрите, еще в чем суть. Люди приезжают на две-три недели сюда. И все это время тратят на то, чтобы ищут какие-то квартиры, и ищут то, потом чего не найдут. И сколько было уже примеров, когда они проходили 2 три недели, потом звонят и говорят, Миша, а есть вот ту, которую мы смотрели? Я говорю, нет. А вот ту, которую мы смотрели, нет. И вот ту, и вот той нет. Ну потому что не нужно так долго думать, это раз. А во-вторых, хорошие варианты, которые ну, реально хорошие, забирают очень быстро. Вот. Ну, а й понятно, проходить, наприклад, півроку, да, в основному, як часто в мене таке було, люди приїхали, сказали, що давайте все-таки пізніше я куплю, бо там треба нерухомість продать, потім за мною в Україні складно його продавати, потім приїздять, і вони в шоці. Чому в шоці? У вас теж таке буває? Так. Да. Ну, вони туди да, многие люди типа, год назад, о том, что. Як ці ціни виросли? Да. А я а, кажу, а, так. А як а ви думали? Саме ще заблуждение, о том, що многие говорять, а может нам приїхати в сентябрі, вони в апрелі маю, говорять, може, в сентябрі приїхати, ціни упадуть. Я говорю, на, на аренду ціни упадуть, дело. не сезон пройшов, а на тільки піднімуться. Вони, виходить, в Шенжені. Та і тут я знаю, відсотків 10-15, а то й 20 квартир. Я знаю, що люди купили в Шенжені, точно знаю тих людей. І я прошли рік про це говорив, навіть так голосно говорив. Ціни виросли, не. Вони... Уже ну, 1015 заробили реально грошей. Тому що да. купляли за 50-55, зараз вона 70-75, може якось і 80 тисяч квартири. Це один плюс один. Да. Абсолютно вірно, так і є. Як ви думаєте, чому все ж таки така проблема, що реально люди не вірять? Чи реально люди просто не, ну, якось Раздевляется Албания, как страна, какие шось там что-то бояться, что-то типа такое. Не, я... Nee, я не думаю, что кто-то чего-то здесь боится, хотя для того, чтобы ну, есть много стереотипов, конечно, про Албанию, но чтобы убедиться, что здесь все это не так, если не доверяете YouTube, не доверяете там Сергею мне, то приедете, проверьте. Но чем позже вы проедете, приедете, тем дороже все будет. В основному люди як до мене звертаються, що вони пишуть, Серега, найди квартиру, я піхав, подивився з обзорчики, зробив і дистанційно він вже вибрав, по суті, подивився квартиру, і гроші не потратив. І, відповідно, йому два-три варіанти, які зайшло, і потім вже готовий з документами приїжджає на зділку, оформив і поїхав. Все доволі. Ну да, так, це хороший варіант, це називається онлайн-показ. Когда ты полностью консультируешь человека по а, проблематике и выгоде приобретения той или иной а, недвижимости, и действительно на этом можно сэкономить много денег. Но я же знаю, что эта опция стоит тоже денег, то есть никто просто так на онлайн-показ не поедет. Не, ну понятно, ну это дешевший любой подход, людина сама тут приедет и… Ну да, нужно посчитать. Давайте посчитаем, смотрите, вот э, по моим примерам большинству людей, ну, как бы я чувствую клиента, и я понимаю, что ему нужно показать. И первые два варианта обычно это именно то, что ему подходит. Но все ж думают, подождите, будет еще что-то лучше, будет что-то еще... А Надо еще 20 такого. штук параллопата. Да, залезть как на их сайты. И я вам скажу такая, что их сайты собирают информацию 10-12-горичный ну, ДНК. Да, абсолютно. И не удаляют ради телефонов. У многих, телефонов, у многих даже они используют это как замануху, специально какую-то классную квартиру выставляют по супер, супер низкой цене для того, чтобы им позвонили. Чтобы на их какой-то YouTube канал или там, Instagram подписались и типа смотрели, фантазировали, что о какая классная квартира с видом на море за 35 тысяч евро, включайте, пожалуйста, критическое мышление, потому что без него здесь никак. Если э, вы первый раз приходите и вам показывают квартиру, и там стоимость 1300-1400 евро за квадратный метр, она с хорошим ремонтом, в хорошем доме, с хорошей локацией, поверьте, это ее реальная цена. Все, що дешевле, має то дешевле йміють якісь нюанси. До речі, мої знайомі продають в Шенжині гарну квартирку: 1 плюс 2. тобто трохкімнатну квартиру. Повністю змебльована, три кондиціонери, повністю з технікою з усім. Вихід є на балкончик. На балкончику можна зробити таку от зону барбікю. Там ніхто вже не забудується. Дуже гарна локація іменно по Шенженю. до моря. максимум 200 метров спокойное место по документам квартира 103 метра квадратных на сегодня такая цена 1100 евро квадратный метр на осень будет дороже как говорил мой отец мы не настолько богатые люди чтобы покупать дешевые вещи и поэтому не жлобитесь заплатить 2 процента комиссионных агенции и они вам подберут реально хороший вариант Проконсультируют вас обо всем и возьмут все свои страхи на себя. Даже, допустим, вы ищете квартиру за 55 тысяч евро. То есть это всего лишь 1100 евро. Скажите, 1100 евро стоит э, при покупке квартиры в чужой стране ваших нервов или нет? Скажите, пожалуйста, есть такая проблема у людей. Вот, У них куча грошей налички, и они не знают, куда подеть. Что с этим делать? И если вы не знаете, куда подеть ваши наличные кошты, Лучше спросить у искусственного интеллекта, конечно, об этом. И он что, расскажет, как вот, например, Украина-Албания, какие связи есть с что? Ну, конечно, он расскажет, куда это подеть и почему именно в Албании э, этот вопрос проще реализовать. Да. да, а мы поможем вам приобрести квартиру в Албании. На захит солнце. Да. За Міш, мені подобається ваша квартира, то, що ви проінвестували, зробили ремонтік. Вона якось так от по-іншому чим албанський, бо там де щось косокриво, безживо. А, от, а ви вже молодець. Зробили, як кажуть, від душі, заїхав, живий. Все тут пахне, все добре. Моя рекомендація, в принципі, кому треба буде, то напишіть. От номер закріпляю внизу під відео. От, а ми з Михайлом підемо зараз, поп'ємо каву і насолодимося цим заходом сотня. Mm -hmm яким ви будете насолоджуватись уже тут, коли будете приїздити в свою власну квартиру? Тому підписуємось на канал і ставимо лайки і підписочки. Да, і до зустрічі в Албанії.